Всем привет, канал Ремзона 30 Рос. Сегодня к нам приехал автомобиль такой вот, Toyota Prius. Стучит рулевая рейка. Ну, довольно-таки распространенная проблема этих автомобилей. Сегодня мы попытаемся ее восстановить. Посмотрим, получится у нас это или нет. Так, ну что, первым делом мы откручиваем в салоне, значит, нижний болтик и вот этот вот болтик. Откручиваем, смещаем карданчик вверх. Ну что, поехали откручивать. Значит, что мы имеем? Значит, верхний болтик мы просто ослабляем, нижний выкручиваем полностью. И теперь вытаскиваем. Так, потихонечку, раз. И все, он у нас вышел. Так, что мы сейчас видим? Это, блин, как же показать-то? Болтается вал. Мы посмотрим подшипники на этом валу. Может быть, их тоже поменяем, скорее всего. Ну, посмотрим. Пока не будем загадывать. Так, я уже снял колеса, вывесил машину. Хочу показать вам стук этот. Значит, что именно в рейке в этой стучит. Ай, не знаю, будет видно, не будет. В принципе, должно быть даже слышно. Короче, вот здесь находится втулка второпластовая, которая стучит. Ее мы будем вытачивать у токаря новую. Сейчас что мы делаем? Снимаем наконечники, откручиваем подрамник. Вот у нас раз болтик, два болтика, и с той стороны то же самое. Роняем подрамник вниз. Ну и вот эту подушечку тоже болт мы открутим. Роняем подрамник вниз и откручиваем рейку. В принципе, ничего сложного абсолютно нет. Ну что, поехали. Так, ну вот, мы открутили подрамник. Вот так у нас теперь выглядит. У нас есть очень хороший доступ к рулевой рейке. Плюс ко всему, вот я что показывал. У нас... Блин, опять не видно, я сам качаюсь. Короче, вот этот вал штука у нас болтается. Так, ну что, разбираем рейку. В первую очередь откручиваем тяги. Я уже их стронул. Теперь откручиваем, значит, вот эту штучку. Так, теперь откручиваем пробку. Покажи вот сюда. Вот с этой стороны. Значит, идет контргайка сначала. Страгиваем контргаечку и потом выкручиваем пробку. Сделаем мы это зубильцем. Так, зубильцем мы ее стронули, контргаечку. Сейчас выкручиваем пробку. Потом мы расходим ее, почистим резьбу, расходим ее, для того, чтобы у нас контргайка легко крутилась. Так, здесь у нас, значит, находится пружиночка. Обязательно. Так, у нас он не хочет вылазить. Ну ладно, мы его вытащим. Здесь идет упорная эта втулка.
Так, теперь откручиваем вот этот. Здесь тоже идет контргайка. Но судя по всем следам, что я так понимаю, рейка уже разбиралась. Все, вытаскиваем вал. Какой-то у нас вал такой. Да, подшипник, вот он, про что я говорил. Вот у нас подшипник вообще рассыпался уже. Его обязательно будем менять. Вот попадала водичка и ржавчина. Так, теперь вытаскиваем сам вал. Сейчас что-нибудь. Да, ну сам вал мы... А, нет, вылез. Так, что мы видим? Да, есть немножко здесь ржавчинки. Но я думаю, мы не настолько все это критично. Мы это загладим. Вот как у нас выглядит рабочая поверхность, где ходит втулка. Здесь просто жопа, конечно. Все это вал проточится, выточится новая втулка и будет прекрасненько. Все, поехали в токаря. Так, вот мы забрали рейку от токаря. Значит, вот нам выточили втулочку. Сделали на ней прорезь, для того, чтобы смазочка попадала, она смазывалась. Вал нам шлифанули. Так вот он у нас теперь выглядит. Все, ржавчинку убрали с него. Все это предварительное дело мы уже почистили, помыли. Будем собирать. Поехали. Смазали втулочку, смазали вал. Сейчас еще шлицы помажу сразу. Так, и в нижний подшипник сейчас тоже туда мазанем. Вот так вот. Все, теперь вставляем вал. Вот так вот. Так, сюда мы взяли новый подшипничек. Такой же он идет как бы типа конический. Потому что здесь он нигде не фиксируется. Он у нас упирается внутренней обоймой в сам червяк. А вот эта часть у нас регулируется прижатием вот такой пробочки. Тоже он будет у нас регулироваться. Сейчас мы как раз этим и займемся. Сейчас червяк смажем. Ну и заодно подшипник тоже забьем.
Все, теперь вставляем мы это дело. Вот так. Все, мы его вставили. Сейчас протрем. Теперь у нас идет вот такая вот пробочка. Сейчас будем ее закручивать. Сейчас мы сделаем сначала до упора. Так вот. Все, вал у нас не крутится. И будем потихоньку сейчас ослаблять. Ага, вот у нас пошел крутиться. Сань, нажми на паузу пока. Да. Чуть подтянем сейчас. Ну вот и все. И вот в таком положении мы его оставим сейчас. Сейчас сделаем контргаечку. У нас не та. У нас наша. Точно так же зубильцем мы ее обратно. Сильно упираться тут не надо, она никуда не денется, ничего не откроется. Все, у нас шток ходит, все прекрасно. Ничего не закусывает. Так, теперь делаем регулировку самой рейки. Так, берем эту пробочку, тоже обязательно смазываем. Вот так обильненько смазали. Вставляем. Вот так. Дальше у нас пружиночка. И сама пробка. В принципе, та же самая процедура. Затягиваем до упора. Все, у нас вот до упора. Шток у нас не крутится. Это говорит о том, что оно у нас зажимается. Все хорошо. Теперь отпускаем потихоньку. Все, пошла крутиться, но нет, не крутится пока. Вот, все, вот уже пошло дело.
Сейчас мы ее зажмем пожестче, для того, чтобы посмотреть, как вал у нас не болтается. Нет, у нас все, в принципе, уже прекрасно. Так мы и будем оставлять. Ну и все, в общем-то, в остальной последовательности. Также сейчас будем прикручивать рулевые тяги. Ну, естественно, эту тоже контрим. Тоже ее чуть-чуть зубильчиком. Все, полсера не надо тут забивать ничего. Она никуда не денется, ничего открутиться не открутится. Тяги у нас здесь, в принципе, смазанные. Обязательно надо их хорошо затягивать. Вот они имеют свойство откручиваться. Сюда можно добавить смазочки. Достаточно. Так, еще что вот хотел показать. Значит, когда снимали, ну я сразу, в принципе, это увидел, что втулки стабилизатора стоят говна фирмы, короче, желтые. Ну и по ним видно, что они скрипят, стучат. Мы взяли вот, пока ездили в
к токарю, купили новые втулочки. Сейчас сразу же махнем втулки, эти стабилизаторы на новенькие. Финальная стадия. Закручиваем карданчик. Так, ну что, Prius готов. Выезжает на тест-драйв. Ну, в принципе, и все. Так что ставим лайки, подписываемся на мой канал Ремзона 30 Рус. Всем пока.